Коршуны, здорово, меня зовут Евгений. На этом канале я помогаю переезжать в самый красивый город на земле – Санкт-Петербург. Сегодня поговорим с вами про недвижимость. Мы недавно взяли в работу объект трехкомнатная квартира с ремонтом, с техникой, с мебелью у станции метро Юго-Западная. Мне оборвали телефон, да, друзья, очень много желающих хотят снять нашу квартиру. Я не всех приглашаю на просмотр, дальше в ролике я вам расскажу почему. Ну и вместе с тем записалась девушка, вроде бы по параметрам, которые выставил собственник, подходит. Поэтому я пригласил ее на просмотр, беру вас с собой. Стартуем мы от Невского проспекта. Погода в Питере, вроде бы светит солнце. Обратите внимание, люди в толстовках, чуть не в куртках. Ребята, середина августа у нас зима. В прямом смысле слова, вот надо доставать пуховик, шапку зимнюю. Холодное лето, я не люблю холод, ну вот что сделать. Поэтому, конечно, если была бы жара, я понесся бы на пляж. А вечером там уже показал квартиру. Но так как это... погода нелетная, мы с вами не на пляж едем, а на объект. Спускаемся в метро, станция глубокая, время есть рассказать вам, кто мне писал, кто звонил по данному объекту. Дело в том, что когда хозяйка мне передавала ключи, она сказала: Женя, ты можешь сдать даже немножко дешевле. Мне критически важно, кто заедет, что за люди, и чтобы они жили долго. Поэтому всякие варианты, типа, гастарбайтеры мне писали, друзья, с просьбой регистрацию сделать и... что там будет жить по 5-7 человек, конечно, я даже не приглашал на просмотр. Пишут мне с животными очень много. То есть семья, ребенок, там, мама, папа, кошка, собаки. Хозяйка против, честно. Ей не нравится. И вот написала девушка. Она сказала, что будет жить она, муж и 2 детей. Вот я ее пригласил. Еще студентов очень много пишут. Но опять же, студенты, сами понимаете, мы будем жить 3 человека. У каждого своя комната. В принципе, вариант неплохой. Если они готовы к проверкам, можно попробовать. Однако, по желанию моей хозяйки, хотелось бы что-то, чтобы это была семейная пара, да? Одна семья на всю квартиру. Вот такие дела. Я ни в коем случае не опускаю руки. Я понимаю, что требования к кандидату у нас серьезные, жесткие. Квартира стоит дорого. Цена 60 тысяч плюс КУ. Квартплата высокая. Поэтому задача выполнимая и вместе с тем достаточно сложная. Все, мы на платформе. Давайте, наша электричка. Не тормозим. Опа. Так. Все, друзья, мы на Кировском заводе. Сейчас еще пересадку надо сделать. Одна станция, и все, мы на месте. Ребята, у меня прям спам идет на эту квартиру. И сейчас вот пишет мне опять 3 девушки. Я, естественно, отказываю. И сразу пишу: у меня еще есть квартира в Рыбацком. Там цена ниже, там хороший ремонт, там в квартире 5 лет никто не жил, там нет запаха, она вообще идеальна, 10 минут до метро. Там трафика вообще нет, вот просто отсутствует, и все, и цену снижал, и буду дальше продолжать снижать. И я всем, кто более-менее нормальный, скидываю, типа, пожалуйста, посмотрите вот такой вариант. Да, 3 девушки, 3 студентки, мы готовы рассмотреть, именно в Рыбацком. Нет, и все. И с собачками сейчас написал мужчина, тоже мы семья, папа, мама и у нас собака. Типа, готовы ли вы? Я говорю: нет, не готов. Хотя он стоит, животных нельзя, все равно пишет. Ну, ладно. Опять предложил Рыбацкая. Все, мы на Юго-Западной. Давайте я вам покажу новую станцию нашу. Ой, красота какая, да? Ну, сейчас вот так строят. Ярко, светло, просторно. Мало ли кто-то не видел мой ролик по обзору на квартиру. Территориально она находится вот рядом со станцией, с новой станцией. Значит, вот вестибюль. Переворачиваю камеру, проходим магазин Окей, и вот прямо где-то минут 10. Кстати, друзья, когда я брал этот объект, я был уверен, что у нас не будет спроса, и я ошибся. Объясняю, почему у меня была такая уверенность. Во-первых, туда дальше до залива куча новостроек, ребят, огромная конкуренция, плюс вот здесь много квартир сдается, и у нас трешка, большая квартплата, большая сумма. Я понимал, что эту квартиру будет найти... Квартирантов будет найти сложно. Однако получилось следующее. В этих домах, друзья, да, есть трешки, их мало, и они все сдаются через агентство. То есть там комиссия, а у нас комиссии нет, поэтому трафик выше. Второй момент, ребят, покажу вам ремонт. Там, да, он сделан 20 лет назад, но вы сейчас увидите эту квартиру и поймете, что да. Еще от метро, все-таки, друзья, не 2 минуты, а надо идти пешком. Плюс станция у нас вот Юго-Западная новая, поезда ходят редко, она тупиковая. Это тоже... Я предполагал, что отпугнет количество желающих, но, друзья, я здесь действительно ошибся. То есть спрос на квартиру есть, это очень хорошо. Свои ошибки я признаю, я живой человек, все возможно. Поэтому я очень рад, что мы с вами взяли этот объект.
Многие говорят, Женя, раз спрос высокий, надо же гроши зарабатывать. Давай цену 100 тысяч ставь. Ребят, Коршуны, я посмотрел конкурентов, да, там с комиссией, через агентство. И вместе с тем у них цены стоят 50, 49, 55, самая высокая. А я поставил 60. Поэтому дальше нет смысла, не будет трафика. 100% я в этом уверен. Здесь я точно не ошибся. Поэтому, друзья, 60 тысяч это хорошая цена. И еще раз напоминаю, что задача перед нами, перед Коршунами, найти хороших, порядочных квартирантов. Пусть чуть дешевле. Самое главное, чтобы люди были хорошие и жили долго. Ну еще маленький минусик. Старый фонд, вот эти вот потертые фасады, опять же, многих отпугивают. Вот эти вот, скажем, красоты советской власти. И поэтому многие смотрят, конечно, новостройку. Я тоже думал, учитывая того, что здесь рядом много-много новых домов, тоже это повлияет на спрос. Оказалось, не особо. Ладно, хватит про минусы. Много и плюсов в данном объекте. Все, мы вот у дома, вот наш подъезд. Давайте поднимаемся, готовьте. Сейчас увидите классную квартиру. Я с утра, когда из дома выхожу, я понимаю, что как бы придется по городу носиться и заехать за ключами уже домой не получится. Потом, знаете, как гном собираюсь. Так, от этого объекта ключи взял. А второго объекта, мало ли, тоже кто-нибудь позвонит, попросит показать ключи, взял. Это я с ключами ношусь по Петербургу. Ну, такая работа у нас. Опа. Вот такой чистенький подъезд. 2 лифта, маленький грузовой. Лифты новые, свежие. Поэтому все чисто, все хорошо, все без запаха. Опа. Пушик. Вышли. Я не помню, какой ключ. От какой двери. Ну, давайте мы методом проб и ошибок. О, подошел. А что, не крутится? Давайте. Дверь закрыта. Ирина, здравствуйте, да. Слушайте, а внучка ваша дома, не знаете? Да, я приехал квартиру показывать, что-то не могу входную дверь вот туда открыть, которая в тамбур. Ну, должны открыть, почему? Сейчас я ей позвоню. Спросите? Ага, сейчас. Да, вдруг она дома. Здравствуйте. Как хорошо, что вы дома. А из-за этого не мог открыть, да? Слушай, потому что закрылись вот на этот замок. И я не мог потом дверь открыть. Так, самокат оставим здесь. Это получается у собственника 2 квартиры. Потом, видите, девочка закрылась, все, а эта квартира, вот видите, не закрыта. Так, ну что, как я обещал вам, сейчас быстренько обзор покажу на наш дворец. И будем писать, что мы это. Ребят, квартира трехкомнатная, места много, поэтому быстро показываю. Вот такая у нас комната. Здесь диван, телевизор, 2 окна. Класс, да? Люстра. Дворец, ребята. Дальше. Кухня, смотрите, какая. Давайте от окна быстро вам ее покажу. Просторно, да? Причем, ребят, кухне 20 лет, деревянная. Вот раньше делали. Смотрите, вообще, как новая. Дальше, вот здесь у нас 2 санузла. Опа. Туалет. Полноценная ванная. И она розовая. Вот, ну, как бежевая, даже так скажу, да? Так, здесь у нас кровать, спальня. И вот здесь у нас вот такая спальня. Все, друзья, вот такая квартира, цена ее сейчас стоит 60 тысяч плюс КУ без комиссии. Посмотрите, какие часы на прикроватной тумбе. Класс, да? Вот такие. Очень красиво. Прям кракелюром сделаны. Слушайте, у нас солнечно, но из-за балкона. В комнате не душно, а вот на балкон вышел, ребят, прям, ох, баня. Домофон работает, кнопка не работает. Приходится туда-сюда носиться. Здравствуйте, вы на квартире, да? Да. Да, проходите, пожалуйста. Там домофон работает, почему-то кнопка не срабатывает. Новый лифт недавно поменяли в доме. Смотрели еще трешки здесь? Чуть подальше, да, еще не смотрели, но там на 8 вечера. Понял. Вы курите? Нет. А внучка будет заходить к нам? Нет, не буду, ничего не будет. Ну, то есть кухней там пользоваться ей не Нет. у нее все свое. У нее там двухкомнатная квартира полноценная. Я просто думала, может, как-то, я же не знаю питерские дома. Нет, это полноценная квартира, то есть вы будете закрываться, ее доступа нет. То есть я просто... Смотрите, пожалуйста. Разденьтесь, да, потому что квартира большая, смотрите, много придется. У нас единственный только момент Ага. уточнить. Ну, если нет, то нет, мы будем, конечно, немножко думать, что делать дальше. У нас есть кот. У хозяйки была против этого. Он у нас без когтей, без стрижок регулярно. А в финансовом плане 60 тысяч вы тянете, да, арендную плату? Ну, мы же видели, да.
И коммуналка плюс еще. Ну, это везде сейчас так. Да. Просто квартира трехкомнатная, большая. Во сколько человек будет жить? Нас 4. Супруг, он пока еще в том городе контракт дорабатывает. А, ясно. Он... Все, до связи. Да, до свидания. Коршун, обратная связь. Ирина, добрый день еще раз. Приходила женщина, посмотрела квартиру, планирует жить семья, мама, папа, дочка и сын. Дочка вот уходила, выбрала себе комнату. В целом они мне понравились очень. Женщина аккуратная такая, спокойная, мы и про жизнь поговорили. Я ей сразу предупредил по нашим условиям, плюс по сумме, то, что 60, плюс квартплата. Они сказали, все устраивает, все финансово тянут. Муж в Усть-Луге будет работать, сами они из Дальнего Востока, то есть их, его переводят сюда. Планируют жить долго, дочка здесь в колледж будет ходить, то есть они конкретно рассматривают данную локацию. Они мне как люди понравились, честно. Вот если бы была моя квартира, я бы их заселил. Они пойдут посмотрят еще одну квартиру на Ленинском. У нас 60 стоит, там стоит 65. Но вот вечером мне напишут, какой вариант они выбирают. Сразу предупредили, что так как муж переезжает, спросили, можно ли взять кота. Я сказал, что хозяйка против кота, что она сразу меня предупредила, что никаких домашних животных, потому что у нас хорошие нивы. Ну, согласились, сказали, хорошо, без кота. Вот такие дела. Ну, а так, Ир, люди мне понравились. Ну, в целом, вот кто мне писал, да, там 3 студентки, девочки, хотим жить, либо гастарбайтеры, это пока один из самых лучших вариантов. В общем, они пойдут думать, как только какая-то информация поступит, Ир, я вам напишу, либо позвоню, договоримся по встрече. Так, ну что, воевающие, показали мы с вами квартиру. Выключаем свет. Опа. Девочка уже тут ходила, она даже выбрала. Говорит, это будет моя комната. Там, говорит, будут жить родители в этой комнате. А та комната будет для мальчика. Им понравилась квартира, им понравилось то, что здесь мебель, техника, посуда, все есть. Они переезжают, либо все покупать, либо как наш вариант готовый. Здесь будет жить папа. Папа любит, говорит, когда мягко. Люди мне понравились, очень хорошие по общению. Показ проходил, друзья, знаете сколько? Почти 50 минут. На земле. Тра-ля-ля, 3 рубля про жизнь. А на самом деле эта информация очень ценная для меня, как для агента, потому что когда я с людьми разговариваю, именно вот на эти темы общие, о жизни, да, о планах, о работе, о перспективе, почему в Питер переехали, я понимаю, чувствую людей. Я, скажем, вот эту информацию прощупываю, что долго-недолго будут жить, аккуратно, неаккуратно, финансово тянут, не тянут. То есть это не напрямую спрашивается, гроши у вас есть? Точно заплатите? Нет, это, естественно, спрашивается вот таким образом, когда ты разговариваешь с людьми тет-а-тет. Вот так. В целом мне понравились, очень понравились мне эти люди. И эта женщина, которая смотрела, она мне, ребят, есть все равно перенос, она немножко напомнила мою маму. Да, тоже такая невысокая, такая же, знаете, немножко стеснительная, типа, Евгения, можно? Все. Конечно, я такую квартиру, если бы она была моя квартира, я бы таким людям сдал. Собственница, тоже с ней пообщался, она мне ответила, Жень, все нормально, если что, в субботу мы готовы будем встретиться. Насчет кошки, тет-а-тет поговорим, да. Разные есть коты, это надо разговаривать тет-а-тет, но она сказала, что если что, они кота тогда не будут перевозить. Еще, коршуны, если вы переезжаете в большой город, да, ни в коем случае не заводите домашних животных, потому что это действительно, скажем так, большая проблема. Затем снять квартиру с котиком, с собачкой, с черепашками, со змеями и так далее и тому подобное. Многие собственники, им не то, что из-за принципа они не хотят, они боятся за ремонт, за мебель, за технику, да, потому что животные есть разные. Вот так. А когда вы без животных, во-первых, это можно сделать дешевле, да и выборка лучше, имейте это в виду. А уже когда приобрели свое жилье, стали собственником, пусть даже комнатки в коммунальной квартире, там уже все, разрешение спрашивать не надо. Может, конечно, нельзя так говорить, но очень надеюсь, что второй вариант, который они сегодня посмотрят, им не понравится. Потому что мне квартирант очень понравится. В общем, просто из того, что кто мне писал, какие предложения, это одно из самых лучших, да, я имею в виду, как люди и так далее и тому подобное. Так, все, квартирка, пока-пока, зайка, скоро увидимся, все закрылось, все замечательно, все идеально, все, пока-пока, я в чужих тапках ношусь. Вообще не понял прикола, вышел с квартиры, что за сюрприз, суши, ладно, оставлю здесь, закрою. Тык-тык-тык-тык-тык. Сейчас на самокатике с вами долетим до метро и уже поедем домой. Надо все смонтировать, все загрузить, что я сегодня наснимал. Друзья, если вам также нужна помощь продать, сдать, снять, купить квартиру в любимом Санкт-Петербурге, вы всегда можете обратиться ко мне. Сейчас на экране видите мой телефон. Снимаю ролики, с вами всегда на связи, помогаю, консультирую, поэтому спрашивайте,
записывайтесь, пишите, помогу. Так, ребят, все, я поехал в сторону метро. Давайте, надолго с вами не прощаюсь. Кто заедет в данную квартиру, как быстро она сдастся, как будет подписываться договор, конечно, вы будете в курсе, поэтому не забывайте папку, скоро выйдет новое видео. Заходите на канал, буду ждать. Все, пока-пока-пока.